Росія буде разрушить либо Україну, либо, може бути НАТО. нет, ні, нет, нет. Нет, нет, нет. Виявляється, якщо Росія справді розпочне війну з НАТО, то альянс буде переважати просто по всіх напрямках. Це так у студії кремлівського пропагандиста Владіміра Соловйова скиглить так званий військовий експерт Хадарьонок. Наскільки можливе протистояння блоку НАТО? Противостояние э, блоку НАТО с конвенциональным оружием, ввиду такого э, превосходства его в обычных э, средствах ведения вооруженной борьбы, э, ну с нашей стороны вот ход любой ход ведения боевых действий будет крайне невыгодным нас ввиду ну превосходства практически всем по, по всем позициям несколько раз и поэтому как мне представляется любое любое противостояние с блоком НАТО возможно только э, с применением ядерного оружия. Но другого варианта просто нет. Потому что есть такое понятие, оно называется ⁇ Основной закон войны ⁇ Основной закон войны, он о чем гласит? Что ход и исход вооруженной борьбы определяется совокупными военно-экономическими потенциалами сторон. Но если военная организация НАТО превосходит нас, на порядок по некоторым показателям, а то и на два, и на то три, то вступать в такое вооруженное противостояние только с конвенциональными средствами поражения, ну для нас совершенно бесперспективно. И если в Европе будут размещены далекобійні ракеты, как того планують США, то Росія Россия перетворит европейские столицы на радиоактивный попел, а это уже погрожує человек с кабеевую попов. Несложно предположить географию ответа в случае, если короткий пресс-релиз Белого дома станет реальным. Под угрозой без малого все европейские столицы, если наши ракеты встанут в Калининграде, Берлин, Варшава, все Прибалты, Париж, Бухарест, Прага. Конечно, американские базы в Германии. Гармии Шпартенкирхен, казармы Патча, Шпангдалем, Рамштайн. Особое внимание Британии нашему традиционному врагу, так как против нее будет работать значительная часть Северного флота. Под удар Вашингтон ставит не только Лондон, но и Манчестер, Бирмингем, крупнейшую военно-морскую базу Девонпорт, Клайд в Шотландии, где король хранит ядерные ракеты Трайдент, Портсмут и Чатомскую верфь в графстве Кент. Британия в самом уязвимом положении. В принципе, достаточно трех ракет, и эта цивилизация Рухне. Передайте мою, будь ласка, скільки знадобиться ракет, щоб на радіоактивний попіл перетворити Москву та Останкіна. Тим часом інший пропагандист в обличчі Гаспаріна намагається принизити генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга, називаючи його секретаркою. Берг – це ж не політична фігура, не політик, це навіть не менеджер, це секретарша. Вот там зависки сгонять, носки постирать, вот это вот она может, да, там, я не знаю, огласить написанное шефом, желательно не сбиться, и все, на этом функционал завершается. Уже давным-давно прошло то время, когда Альянс возглавлялся, возглавлялся какой-то серьезной фигурой последнее время это вообще э, общемировая тенденция, чтобы чем меньше у тебя мозгов, тем с гораздо большей вероятностью ты сделаешь карьеру. Это повсеместно. Назад пути нет. А так уже инший пропагандист размерковый на тему Украины в складе Альянсу, цитуючи главного алкоголика Кремля Демку Медведева. Если необратимый путь, это значит, что Украина не суверенна, что mm -hmm. если она передумает, uh -huh. если она передумает, а путь-то уже необратимый, то есть назад уже не пойдешь, не повернешься. И да, действительно, как бы понятно, что это путь, путь к пропасти, путь к разрушению этой страны, вот. возможно, к разрушению НАТО. Очень хорошо Дмитрий Медведев обо всем этом написал, что вот эта формулировка про необратимость пути Украины-НАТО означает только одно, что Россия должна будет разрушить либо Украину, Лібо, може би, на і ось Росія настільки хотіла звільнити Донбас, що почала ставитись до цих освобождьоних як до Тепер на кордоні ці створили заград атряди, щоб змусити донецьких чоловіків воювати на їх боці. Про це розповідає лідер так званого Шахтерського профсоюзу ДНР Васьковський. Почалося з того, що е, в 2022 році багато, які були мобілізовані в е, ДНР і пошли добровольцями, люди просто говорили, е, раз так, раз ви так воюєте, то воюйте самі. Коли він е, сидить вдома в Донецьку, е, до нього приїжджають, забирають, арестовують. Тому з'явилася міграція з е, ДНР. ЛНР, в старые регионы России. Что мы увидели? Что у нас теперь организовался заградотряд. По указанию губернатора Ростовской области Голубева, теперь административная граница между ДНР и ЛНР, она такая же, как государственная. То есть там есть такая же зона, в которую нельзя заходить, только через полный пропуск. А любой журналист Российской Федерации может приехать э, на любой из пунктов пропуска и посмотреть, э, как э, поступают с донецкими мужчинами. То есть это как, э, как, с пленными. Если ты, не дай бог, через мимо пункта пропуска пытаешься э, проехать, ну, у нас же ДНР уже Россия и Ростов Россия, вот. И если ты пытаешься мимо пункта пропуска, то ты уже преступник. То есть ты автоматически арестовываешься с тобой, как э, с заключенным, ведут себя, ну, і как правило Какой позор господи! ми обнаружили удивлением, що там такі ж руські, як ми прийшли на помощь этим людям, і можна нескінченно довго дивитися на три речі: вогонь, воду і як пристарілий Есаул Газманов випродовується за покупку квартири в Латвії, яку тепер фактично в нього забирають. Ну я б уточнила, націоналізують я свого літа. квартиру в Юрмане, потому что там были постоянные фестивали, да, новая волна, и с гостиницей было не очень хорошо. И что я взял и купил квартиру. Теперь они у меня ее отнимают фактически. Я не имею права ее сдавать, я не имею права приехать в Юрман. Моя жена, хотя она не подсался, тоже не имеет возможности приехать в квартиру. Продать я ее тоже не могу. Ну, вот. Имеете право только платить. Имею право только платить коммуналку. И более І полідової платить дуже сложно, потому тому счетов нет никаких. Деньги не привоїться. Всі така ситуація ярм'яні жалось, якби спадається до квартирі. І ось все у них там: американські годинники, німецькі мікрофони, турецькі сорочки, але ж Росія. А еще тут у россиян, до речі, запитали, а чи справедливі санкции против российских спортсменов? Послушайте. Скажите, а санкции против российских спортсменов, это справедливо? Нет, конечно. Почему? Ну, вы знаете, Россию, уже, мне кажется, совсем уже вообще загнобили. И Винер очень хорошо сказала, что не надо унижаться и никуда не ездить. Нет, конечно, несправедливо. Я считаю, что спорт не нужно смешивать с политикой. Спорт должен быть без политики. Это ненормально. Чего не страдают люди? Спортсмен страдает. вступают, вступает, День не участвует. Нет, не будут. России, если не будет, зачем смотреть? Я ни одни спортивные мероприятия без России не смотрю. Я биатлон смотрю, лыжи смотрю. Где? Ну, наши российские. Вы знаете, сейчас некуда. У меня работа, да вот ребенок. А, -а, -а. Олимпиаду вот. будет смотреть? Да. У Мне вот сын любит смотреть, а без России она даже не интересна ну а говорите, будете смотреть. Ну, у меня младший смотрит, а так она без нее не интересна. Ну тоже смысл смотреть за кого, чего. А вот новые игры Брикс, они как-то заменяют привычный формат международных соревнований? Даже не знаю. Наверное, нет. Я думаю, что нет. Нет, нет, нет. Пока нет, нет, нет. Я ж нагадаю, що вперше за 40 років у Росії не транслюватимуть Олімпіаду, яка буде проходити в Парижі, ні по телебаченню, ні в інтернеті. Таке було лише один раз в історії, коли у 1984 році СРСР бойкотував ігри в Лос-Анджелесі. Друзі, на цьому все обов'язково напишіть ваш коментар, поставте лайк і чекайте на наступний випуск.